А мы даже как души такой мы имеем обзор на игру три. А после этого а после этого обзора мы через одну или две недели мини ма мини-обзор на игру семьдесяты. Он мини-обзор будет состоять из такого, что мы только будем создавать персонажа у нас только будет редактор в создании персонажа. То есть, так что таковы не обзор, хорошо? Ну, также мы хотим рассказать, как я компьютерно не могу будем играть. Майнкрафт, Сим 3. Будем играть в 3 и Сим 4. Сим редактор... 4 редактор персонажа. Да. Это типа не игра, а это да. редактор. Майнкрафт, ну не очень чистенько. И, даже... и мы будем играть в разные компьютерные игры. Мы будем играть в такие компьютерные игры, как и Европи и для мальчиков. Также мы будем разные делать влоги. Да, влоги а... и ЛПС-влоги. которые сейчас делают информацию, всякие года все, что Но, в же, это обычный... Но, и мы это обычные только ему что-то снимаем. Мы даже можем снять на разные программы влоги и на кто-то на нашем компьютере. Кстати, э -э еще и подожди. Да, подожди. стой! как это сейчас? Да стой! -мо, -мо, стой! Ё-моё, стой! Информация LPS Да и стой, ё-моё, что ты не останавливаешь? Я вообще это видео снимаю, пытаюсь сделать нормальное видео. Что ты тут, блин, наворачиваешь? Э, кстати, ЛПС-логи, э, да. я буду снимать... Да стой ты, блин! Uh, в общем, я сейчас, uh, я буду снимать шоу «Вопрос-ответ». Uh, шоу «Вопрос-ответ» заключается в том, что вы пишете uh, в комментариях к этому видео вопросики, а я буду на них отвечать. Да, вот так. Всем пока. С вами был Ирия Даша. Не забывайте подписаться на канал, потому что у много будет новых видео. И даже в один день мы можем сейчас снять пальцы и водоемы. Да. Всем удачи, всем пока.